Закон о мобильной торговле будет способствовать развитию бизнеса и обеспечит россиянам свежими продуктами прямо от производителя. Эту тему Дмитрий Медведев обсудил с участниками выставки импортозамещения. Она открылась сегодня в Москве. В экспозиции представлена только отечественная продукция, которая в ближайшие годы может полностью заменить на рынке импортные аналоги. А тех, кто уже способен конкурировать с зарубежными поставщиками, в репортаже Анастасии Саховской. Импортозамещение жмет на газ. Автомобиль ГАЗ. Может быть реанимобилем, маршруткой, школьным автобусом. Ожидается, что обгонит импортные аналоги, ведь он вдвое дешевле. Это его премьерный выезд. Сколько нам нужно в год таких автомобилей? Мы считаем, что мы займем 100 тысяч. 100 тысяч? 100 тысяч. Мы хотим занять весь рынок. То есть сегодня конкурентов практически у этого кузова нет. Наше все. Это могло бы стать слоганом выставки. От заводских станков до жевательной резинки без сахара. Кто-то занял свободную нишу и делает светильники вместо европейцев и китайцев. А кто-то в принципе единственный в стране разработчик компьютерных плат. Главное производить, а не покупать. Обновленная модель легендарного кировца «Тяжеловес» программы импортозамещения. Всего в ней 19 ключевых направлений. Например, в области машиностроения более половины позиций, которые раньше зависели от импорта, могут быть замещены в течение 2-3 лет. В помощь льготные кредиты от государства и фонд технического развития. В фармацевтике уже здоровая конкуренция. Доля российских препаратов в госзакупках выросла в 4 раза. Растет и отечественный рынок лекарств. Порядка 14 препаратов уже зарегистрировано и порядка 130 в ближайший год-полтора будут также выведены на регистрацию в Росздравнадзоре. Сельское хозяйство для России отрасль коренная, но вот саженцы часто покупали за рубежом, а в этом уникальном питомнике от иностранцев отказались. Мы выращиваем его полностью от первой стадии до последней в условиях Российской Федерации. Питомник на Ставрополье 50 гектаров, а под боком еще и урожайная Ингушетия. Сады новые сажаете? Сады новые. В общем, для этого как раз все есть. Климат самый подходящий. Вот надо сажать. Мы хотим добиться вообще самой лидирующей позиции на Кавказе. Вот здесь, вот это вот наше производство. Позапрошлом году этого не было. В прошлом году было 100 тонн. В этом году 2000 тонн мы уже поставляем в Московскую область. Фрукты – это и перспективная экспортная отрасль наряду с овощами и зерном. Сейчас основной рынок сбыта страны Ближнего Востока, но есть и другие перспективы. Сейчас у нас объем производства зерна составляет около в разные годы 100 миллионов тонн. Когда это будет 130-140 миллионов тонн, тогда мы, естественно, начнем увеличивать серьезно поставки в Китай и в другие страны. Но пока главная задача – накормить своих и своим. Сахалинская горбуша, ростовские карпы, калужская моцарелла и качотто – мягкий сыр с укропом. Ваша продукция, да? Но мы представители вот именно таких заводов, которые не попадают. Ну да, чтобы можно было вытащить просто и продавать. Но это на самом деле удобно. Там холодильники есть, да? Да, конечно. Автолавки – это спасение для фермеров, которым не пробиться в крупные торговые сети. Каждый день свежие продукты по разумным ценам, а главное – кратчайший путь к сердцу покупателя. Анастасия Саховская, Анна Цимайло, Виктор Мамаев и Александр Мехур. Вести.